У нас сегодня день добрый, уважаемые представители масс-медиа. Сегодня мы с коллегой Дарованной представляем все те итоги, все те достижения, такие недоработки нашей фракции, фракции партии социалистов в парламенте Республики Молдова в этом мандате парламента с 2019 по 2021 год, включительно по сегодняшний месяц. Наш брифинг будет несколько более продолжительный, но очень подробный и очень понятный для того, чтобы все граждане нашей страны поняли, что мы сделали, узнали конкретно о каждом нашем шаге. Спасибо. Стимас Четатин, онората асистенцы. Pe parcursul a acești doi ani, cât fracțiunea Partidului Socialiștilor, în număr la final de 37 de deputați, a muncit în folosul poporului, a muncit pentru a-și executa, pentru a-și îndeplini obligațiunile sale de serviciu conform legislației Republicii Moldova. Noi, cu echipa noastră, am fost parte a echipei sociale din interiorul fracțiunii Partidului Socialiștilor. Evident că eu acum o să mă refer la toate inițiativele sociale care le-am propus și care au fost adoptate. Mai mult ca atât, o să vă expun câți cetățeni au beneficiat ca rezultat a acestor proiecte legislative din domeniul social. Evident că nu putem să vorbim despre proiectele sociale ale fracțiunii noastre atunci când am fost o echipă împreună cu președintele țării, domnul Dodon, împreună cu guvernul, ori ne-am asumat toate aceste trei ramuri ale puterii, responsabilitatea. În perioada anului 2019-2021, proiecte de legi care au fost propuse de către și majoritatea din ele adoptate de către președintele Republicii Moldova, domnul Dodon, în total în număr de 24, dintre care 7 proiecte au fost din domeniul social. Ceea ce ține nemijlocit de fracțiunea Partidului Socialiștilor, proiecte din domeniul social în această perioadă au fost 23 de proiecte sociale. Aici nu pot să nu remarc că în perioada cât a fost guvernul condus de către Maia Sandu, au fost doar 2 proiecte sociale. Și acestea au fost niște proiecte ca continuitate a proiectelor create anterior de fosta guvernare, și anume majorarea cuantumului indemnizației unice la nașterea copilului, cu 1608, dacă vă amintiți, a fost din cauza că nu au fost achizițiile a celor, cum se spunea, lor pilincuți care erau incluse în coșurile pentru mămici, și semnarea acordului între Republica Moldova și Republica Belarus, un acord care a fost negociat și anterior. Eu acum o să mă refer la toate acelea ce au avut sau toate acelea ce am oferit cetățenilor începând cu anul 2020. Și da, un an de zile pentru a fi la guvernare și pentru a avea foarte mari succese, eu cred că toți cetățenii trebuie să înțeleagă că este foarte puțin. Dar am făcut multe și de multe ori vedem prin presă, de multe ori vedem la televizor că nu ați făcut nici voi, nici președintele domnul Dodon nimic. De aceea o să mă refer la unele materiale chiar sub formă de cifre. Începem cu anul 2020. Acordarea suportului financiar unic. Începând cu 1 ianuarie 2020, au fost acordați câte 700 de lei toți beneficiarilor de toate tipurile de pensii și alocații sociale care nu depășesc mai mult de 2000 de lei, au beneficiat, atenție, 581.000 de persoane. Iar începând cu 1 octombrie, deja s-au oferit 900 de lei și au beneficiat 643.000 de beneficiari de pensii și alocații sociale de stat. Este mult sau puțin? Probabil că este puțin, dar trebuie să luăm, să ținem minte sau să avem în vedere că avem o situație economică care o avem și am făcut tot posibilul ca să găsim toate resursele ca să acordăm aceste alocații sociale pe parcursul anului 2020. Și la finele anului, vă amintesc, am fost după un an de COVID. Ceea ce s-a făcut în domeniul medicinii o să referi domnul Adnastalca, dar tot ce ține de finanțarea medicinii a utilizat foarte mulți bani din bugetul Republicii Moldova și corespunzător pentru partea socială a rămas mai puțin. Totuși, chiar contrar vorbelor rele, față pandemiei am făcut și am trecut cu succes pentru acele două
etape care le-am avut în Republica Moldova. Chiar și acum deja vedem ce o să fie pe ulterior, la moment este situația destul de bună. Indexarea pensiilor. Pentru prima dată indexarea pensiilor a avut loc de două ori. Chiar dacă au fost foarte multe critici. Oricum, indexarea a avut loc de două ori. În 1 aprilie și la 1 octombrie. Mai mult ca atât, pentru anul acesta din nou a rămas indexarea de două ori, doar pentru a evita ca să fie procentul foarte mic, am modificat modalitatea de acordare a procentul acesta de indexare. De indexare de la 1 aprilie au beneficiat 682.000 de beneficiari de pensii. Pensia minimă în rezultatul acestei indexări a constituit 1131 de lei. La 1 aprilie, pensia medică, medie pentru limita de vârstă, deci mă refer la anul tot 2020, constituie 1947 lei, iar pensia de dizabilitate 1519 lei. Au fost cheltuiți pentru indexarea pensiei la 1 aprilie 2020 573 milioane lei. Deci o sumă impunătoare care a fost găsită, identificată și alocată pentru această indexare. La 1 octombrie indexarea deja a fost mai mică, doar 1%, fiindcă astfel asta a fost situația economică și rata inflației a fost destul de mică, dar în rezultatul acestei indexări, pensia minimă deja a devenit 1143 de lei, iar pensia medie 2021 de lei. Recalcularea alocațiilor, următor proiect social care a fost implementat, adoptat și cetățenii au beneficiat, a fost recalcularea alocațiilor sociale de stat. Începând cu octombrie, deci tot acum ce vorbesc mă refer la anul 2020, începând cu 1 octombrie au fost recalculate și alocațiile sociale de stat pentru 64.000 de beneficiari, iar alocațiile pentru îngrijire, însoțire și supraveghere pentru 13.000 de beneficiari. Mărimea medie a alocației sociale de stat pentru persoanele cu dizabilități este 578 de lei, iar persoanele cu dizabilități din copilărie 767 și copii cu dizabilități 780 de lei. Cuantumul alocației pentru îngrijire, însoțire și supraveghere este 914. De ce vă spun aceste cifre? Fiindcă ele după fiecare perioadă de indexare sau după an bugetar se majorează, ca să vedem cu cât ele au crescut. De asemenea, la inițiativa noastră a fost micșorat termenul care prevede reexaminarea pensiilor pentru limita de vârstă. Și, deci, era mai extins până în, am să amintesc, până în 2027, noi l-am restrâns până la 1 ianuarie 2023. De reexaminare sunt foarte mulțumiți pensionarii, fiindcă după reexaminarea pensiei, practic, la toată lumea se dublează pensia inițială care au avut-o din start. Și începând, de exemplu, cu data de 1 iunie 2020, dreptul la, utilizându-și dreptul de reexaminare a pensiei, au beneficiat de ea 19.000 de cetățeni, iar mărimea medie a pensiei reexaminate constituia 5.550 lei, sau cu 2.868 mai mare decât mărimea medie a pensiei până la reexaminare. Consider că a fost un proiect foarte benefic pentru pensionari și toți au rămas practic chiar și uimiți de o pensie așa de mare primită după reexaminare. Majorarea pensiei de urmaș. Modificarea prevederilor legii sistemului public de pensii prevede că, începând cu 1 ianuarie, pensia de urmaș s-a majorat de la 50 până la 75%. De ea au beneficiat 9.010 copii și această pensie constituie 1.044 lei sau practic 30% mai mult cât era anterior. De asemenea, a fost majorarea alocației lunare de stat pentru cei care au participat la acțiunile de luptă din Afganistan de la 100 până la 300 de lei. A fost extins dreptul de alocație lunară în sumă de 500 lei victimelor reabilității represiunilor politice. A avut loc majorarea indemnizației unice la nașterea copilului, deci repet încă o dată, toate aceste proiecte au fost elaborate de către fracțiunea Partidului Socialiștilor, adoptate și implementate deja. Deci toate aceste cifre care eu acum vi le spun nu sunt din proiectele care noi le-am făcut, evident în comun cu președintele domnul Dodon, ci sunt
fiecare cetățean acești bani deja i-a primit pe parcursul anului 2020. De asemenea, pentru prima dată, la inițiativa președintelui, a fost și susținerea fracțiunii, a fost aprobat proiectul de acordare a indemnizației în cazul decesului unuia dintre soți. De această indemnizație, la moment, au beneficiat doar 182 persoane, dar sperăm că totuși nu a ajuns la toți cetățenii că pot solicita o astfel de indemnizație. Mărimea medie constituie 1798. De asemenea, acordarea indemnizației urmașilor personalului medical decedat ca urmare a desfășurării activităților medicale în lupta COVID-19. Aici colegul meu o să-i se expună mai pe larg privind această indemnizație. Și cu ajutorul de șomaj pentru perioadele aprilie-iunie 2020, care a fost acordat la diferite categorii de cetățeni în perioada stării de urgență din anul trecut. Acestea au fost succint acele proiecte sociale pentru anul 2020, dar în anul 2021, chiar dacă acest an este un an foarte complicat, nu avem un guvern funcțional, acum mai mult nu avem niciun parlament, oricum, la finele anului, în luna decembrie, au fost aprobate mai multe proiecte sociale, care pe de o parte au fost expuse ca cele mai proaste proiecte sociale aprobate vreodată. Eu vreau acum să vin în fața cetățenilor cu ei ca să decidă ei, sunt bune sau nu sunt bune aceste proiecte adoptate, repet, atunci în luna decembrie, la acea ședință a parlamentului când s-a aprobat inclusiv bugetul de stat pentru 2020. Reexaminarea pensiilor pentru limita de vârstă, de asemenea 19.645 de beneficiari au solicitat reexaminarea pensiei și în rezultatul examinării, pentru marea majoritate din aceștia 19.000, pensia constituie 5.368. Consider că este deja o pensie destul de bună și sunt mulțumiți acei pensionari care primesc o astfel de pensie. Acordarea suportului financiar unic. Chiar dacă avem un an foarte greu, oricum am găsit, ca să le acordăm pensionarilor, am găsit resurse financiare în sens, un ajutor unic de 1.000 de lei. Au beneficiat 673.000 de persoane și toți au primit la 1 aprilie acest ajutor de 1.000 de lei. Indexarea pensiilor la data de 1 aprilie, în rezultatul indexării cu 3,89% pentru 663.000 de beneficiari de pensii, pensia minimă a constituit 1.188 de lei, iar pensia medie pentru limita de vârstă este de 2.208. Și evident că într-un an de zile ea deja s-a majorat cu aproape 300 de lei de la 1.04.2020 când a fost 1.947, acum 2.208. Repet, un an de zile pentru a fi la guvernare este foarte puțin și totuși consider că noi am făcut foarte multe. Recalcularea alocațiilor sociale de stat, deci aici pentru 66.000 de beneficiari au fost recalculate alocațiile sociale de stat, cu mărimea medie a alocației sociale de stat fiind în jurul de 590 până la 811 lei, iar cu cuantumul pentru îngrijire, însoțire și supraveghere 950 lei. Acordarea concomitentă a majorării la pensii și alocații lunare de stat beneficiarilor de pensii, conform legii asigurării cu pensia militarilor și persoanelor din corpul de comandă. De acest drept au beneficiat doar 95 de persoane, este o alocație destul de modestă, dar oricum este și așa o fel de alocație. Majorarea pensiei în cazul pierderii întreținătorului, aici avem 1.354 de beneficiari, iar cuantumul pensiei, acestui tip de pensii s-a majorat cu 897 lei și constituie 3.328. Majorarea alocațiilor sociale pentru unele categorii de beneficiari, aici au fost majorate cu 200 de lei pentru participanții la acțiunile de luptă pentru apărarea integrității teritoriale și independenței, precum și persoanelor participante la acțiunile de luptă din Afganistan, cu 100 de lei pentru, la această categorie se adresează 26.760 de participanți, cu 100 de lei pentru 2.658 persoane cu dizabilități de pe urma războiului și lichidării avariilor de la Cernobâl, cu 100 de lei pentru 79 de persoane care
sunt decorate cu ordine după al doilea război mondial. Totodată, începând cu 1 ianuarie 2021, dreptul la locație lunară de stat de 700 de lei se acordă persoanelor antrenate de organele puterii locale la strângerea munițiilor și tehnicii militare. Majorarea indemnizației unice la nașterea copilului s-a majorat începând cu 1 ianuarie de la 8.299 lei până la 9.459. În perioada ianuarie-martie 2021, 5.393 de beneficiari au primit această indemnizație. Necătând la toate aceste proiecte care au fost deja aprobate și care deja sunt aplicabile, care cetățenii deja primesc aceste alocații, primesc acești bani și care fracțiunea Partidului Socialiștilor, evident că în următorul Parlament, la sigur că o să venim și o să le continuăm, trebuie să remarcăm cu părere de rău că totuși mai există încă pericolul creșterii numărului de infecții cu coronavirus, chiar dacă acum avem un număr destul de mic de infectări. Criza economică și socială se poate aprofunda din cauza lipsei unui parlament, a unui guvern pe deplin responsabil. Și chiar dacă ne uităm ce s-a întâmplat în zilele trecute, când am avut niște ploi, încă nu au fost evaluate pierderile, dar la sigur că au distrus foarte multe, agricultorii au suferit foarte multe pierderi, așteptăm să vedem cât ele constituie și cum o să putem să le acordăm despăgubiri. Ori fondul de rezervă, după cum știți foarte bine, a fost sau se utilizează pentru organizarea alegerilor anticipate. Regretăm că din cauza că a fost dizolvat Parlamentul, nu o să putem să majorăm salariile medicilor, ori nu a fost aprobată în a doua lectură această lege. Nu o să fie posibil de achitat restanțele pentru remunerarea muncii angajaților căilor ferate. Chiar dacă nu este un proiect nemijlocit social, dar ține de copiii noștri, nu putem anula examenii de bacalaureat. Și aici știți care este situația în sistem și cum liceienii sunt destresați la capitolul dat. Ori studiile online și-au avut efectul lor asupra cunoștințelor liceenilor, cu părere de rău. Subvenția alocațiilor asociațiilor obștești naționale ale persoanelor cu dizabilități, compensarea biletelor de tratament pentru veterani și alte proiecte. Noi vom continua de asemenea să promovăm și să susținem programele sociale care au obiectiv major protejarea și susținerea instituției familiei. Prin proiectele și amendamentele la Constituție care le-am prezentat săptămâna trecută despre sprijinul legislativ al familiei tradiționale, renașterea și dezvoltarea ideii de capital familial, precum și introducerea pedepsei până la răspunderea penală pentru promovarea relațiilor sexuale netradiționale. Pe final, nu pot să nu spun că foarte mulți cetățeni așteaptă când va fi în vigoare legea privind diminuarea sau micșorarea vârstei de pensionare. De la 1 ianuarie 2022, doamnele sau femeile o să iasă la pensii de la vârsta de 57 de ani, bărbații de la vârsta de 62 de ani. Evident că dacă avem în continuare o majoritate parlamentară care va susține proiectele sociale. Partidul Socialiștilor pe parcursul activității sale a demonstrat consecvență în promovarea programului său, a viziunilor sociale, inclusiv față de solicitările cetățenilor Republicii Moldova. Nu așa cum alte partide care apar și se gândesc la alegători doar în timpul campaniilor electorale, dar și aici selectiv. Urmează să mergem în raioane, să discutăm cu oameni despre toate aceste idei sociale, să le aducem la cunoștință la fiecare cetățean ce am realizat și ce avem de realizat pe viitor. Noi niciodată nu am împărțit oamenii în buni sau în răi, nu am împărțit în ai noștri sau ai voștri. Noi am fost fieri și hotărâți pentru a contribui la îmbunătățirea condițiilor de trai a fiecărui cetățean al Republicii Moldova. În frunte cu președintele nostru, domnul Dodon, am promovat și vom promova în continuare conceptul de bunăstare socială și de luptă cu nedreptatea socială. Спасибо, госпожа Дорогова. Уважаемые граждане, как вы только что слышали, очень подробный доклад того, что было сделано, того, что мы успели, одновременно с этим того, что необходимо будет сделать эту информацию. Также можно будет увидеть и в текстовом варианте. Каждый сможет выбрать для себя то, что касается лично его, то, что касается его категории. И
посмотреть и сравнить то, что мы говорим, то, что было в 2019 году, то, что стало по итогам 2021 года. Я бы хотел бы дополнить выступление госпожи Даровной и некоторыми показателями по системе здравоохранения, по системе обеспечения медикаментами населения Республики Молдова, по ситуации с ковидом. В 2019 году, когда мы шли на выборы, у нас была предвыборная платформа. Вот она. Она была рассчитана и рассчитана на 4 года. Здесь есть 5 основных наших пилонов, с которыми мы тогда шли. Несмотря на то, что, к сожалению, этот парламент проработал всего 2 года, многое из того, что здесь есть, оно было реализовано с опережением. И тогда, когда мы обсуждали в рабочих группах у себя на фракциях и много говорили, ну, для этого же деньги надо взять. Президент Додон все время говорил, мы найдем деньги, люди не будут ждать то, что мы обещали на 3-й год, 3 года. Мы должны это сделать сегодня, и эти деньги находились. И тому пример, коль мы говорим о здравоохранении, обеспечении, финансовом обеспечении системы здравоохранения финансовыми ресурсами. Тогда, когда мы говорим о зарплатах медиков, специально для сегодняшней пресс-конференции, я это опубликую обязательно в прессе, для того, чтобы здесь мелко, конечно, написано, но очень подробная информация того, что было, и того, что есть с ситуацией по заработным платам. Первое повышение заработной платы медицинскому персоналу на 10% было 1 апреля 2020 года. В этот период, как вы помните, уже начиналась пандемия, уже активно проходили те, к сожалению, неблагоприятные события не только для нашей страны, но и для всего мира. После этого по инициативе президента Игоря Додона, инициатива, я напомню, была в том, чтобы увеличить заработную плату абсолютно всем медикам. Не только, как обычно, увеличивалось врачам, шефам, начальникам, абсолютно всем. Медсестрам, старшим медсестрам, обычным медсестрам, нянечкам, санитарам, абсолютно всем, всему персоналу в больнице. Была инициатива увеличить на 100%. Первый шаг был совершен 1 сентября, тогда, когда базовая зарплата увеличилась на 30%. Затем второй шаг с 1 января 2021 года. Также на 30% увеличилась базовая заработная плата медицинского персонала. Всего последний шаг должен был быть сейчас с 1 июля, по-моему, да, на 40%, то есть закрытие в течение года того обещания, которое было дано. К сожалению, наш проект, который был подготовлен, который мы проголосовали в первом чтении по увеличению заработной платы на 40%, госпожа Майя Санду росчерком пера и личной амбицией, нездоровой личной амбицией, лишила наших медиков, лишила наших медсестер, лишила санитаров того, по вашему запросу. Увеличения зарплаты, которое должно было быть. Я бы хотел остановиться здесь несколько подробнее и привести банальный пример, который есть. К примеру, возьмем, что касается увеличения первичной медицинской помощи, да, значит, персонала из первичной медицинской помощи. Персонал Medical Media, то есть средний персонал. Если в 2019 году он получал, я говорю сейчас о средних цифрах, чтобы граждане реагировали на это правильно, 5314 лев, то с повышением в 2021 году, 1 января, о котором я говорил, он уже получал 9636 лев. Это средние цифры. У кого-то может быть меньше ставка, у кого-то может быть больше ставка в лечебных учреждениях. Все зависит от объекта к объекту. И с последним увеличением, которое должно было быть, но которое Майя Санду отменила, этот персонал должен был получать 11955 леев. То есть вы видите, с 5314 леев мы дошли меньше чем за год до 9630 леев. Более 3000, почти 4, да, более 4000 леев увеличения заработной платы. Такого не было за весь период Альянса за евро, начиная с 2009 года, тогда, когда они захватили власть, тогда, когда они воровали, дико воровали. Первый, второй, третий Альянс, четвертый и так далее. В тех правительствах, которые участвовала Майя Санду, да, они голосовали за сдачу
аэропорта в концессию. Они голосовали за выделение миллиардов тем, кто украл их боссам партийных. Но они не голосовали за увеличение зарплат. То, что произошло при нас. Более того, хотелось бы сказать, что в результате того, что Майя Санду отказалась и лишила от повышения заработной платы медикам, лишила их этой возможности, каждый медицинский работник, вне зависимости от категории, вне зависимости от стажа лет, потерял минимум 2500 леев прибавки к заработной плате. Это наши подсчеты, основанные на конкретных цифрах. Я повторюсь и обращусь лично к каждому человеку, который работает в медицинской системе. Вы потеряли минимум 2500 леев в месяц. Поэтому, я думаю, самое время устроить марш и протест белых халатов перед президентурой, и пусть они подумают, как эти деньги вам вернуть. Это раз. Два. Что касается обеспечения медикаментами. В 2019 году фонд компенсированных медикаментов, как вы знаете, у нас компенсация есть медикаментов, она происходит по разным суммам, где 100, где 70, где 50, где 30% в зависимости от медикамента. Фонд составлял 595 миллионов. Мы увеличили этот фонд до 678 миллионов. То есть более 80 миллионов леев мы добавили в этот фонд. Это очень важно. Такого никогда не было. Более того, список медикаментов, он просто огромен, который был расширен по разным направлениям. Мы дополнительно включили, потому что есть люди, которые болеют онко. И там мы не все, мы заметили, что там не все включено. Есть люди, которые сердечно-сосудистая система, там также были проблемы. Есть люди, которые болеют в области, в направлении нервной системы. Так там же были проблемы. Мы этот вопрос решили. Следующий очень важный момент, я бы хотел особо его отметить. Все знают, что у нас была проблема. К сожалению, пока еще есть, касательно эндопротезирования. Тогда, когда люди стоят годами в очереди, я лично знаю, потому что принимаю людей, которые... У меня был случай, 8 лет человек стоит в очереди. У него уже с этой ногой страшно, что творится. Там и гниет, и боли происходит. И он стоит в очереди за эндопротезом. Так вот, впервые такое случилось, что мы увеличили количество операций, количество этих эндопротезов, выделили больше денег на это, и очередь значительно уменьшилась. Значительно уменьшилась. Несмотря на то, что на несовершенство законодательства, которое было в определенное время для закупки этих медикаментов. Что касается трансплантов, если в 2019 году было, сразу возьмем к итогам, в 2021 году, по трансплантам, очень необходимых и очень важное направление по развитию в Республике Молдова, мы сделали, точнее, медицинское учреждение, провели 131 операцию. Такого никогда не было. Увеличение более чем на 40 операций. Да, в количестве, может быть, это мало, но тогда, когда ваш родственник нуждается в спасении жизни, и спасение это зависит от какого-либо органа, мы люди так склонны, что мы отдаем все, что есть. И государство обязано обеспечивать это совершенно бесплатно. Вот мы это направление начали развивать, это очень важно. Первичная медицина, семейные врачи. Вы все знаете, насколько тяжелая ситуация, вы все знаете, как армия этих людей в пандемию, да и сейчас, все время принимает на себя первый удар больных. Через них проходит все. Уже потом идет больничная медицина и так далее и тому подобное. Так вот, за 2 года мы увеличили на 29,6% финансирование. В конкретных цифрах 667 миллионов в плюсе. Тогда, когда все падает, тогда, когда экономика падает, тогда, когда перечисление денег в кассу медстрахования падают, мы нашли эти деньги, мы увеличили, и это очень и очень важно. Что касается вопроса очень важного, я хотел бы подчеркнуть, это медицинский уход на дому. Сейчас это направление, к сожалению, запущено в нашей стране. К сожалению, оно нуждается в скором развитии, потому что очень много людей пенсионного возраста, которые нуждаются в медицинском уходе. Очень много людей, которые после операции нуждаются в этом уходе. И родственники вынуждены находиться дома за свой счет, ухаживать за своим родственником, либо другим человеком, не получая зарплату, при этом имея расходы. Так вот, в 2019 году на эти вещи выделялось 62 миллиона леев. В 2021 году мы выделили 100 миллионов леев. 100 миллионов леев. И мы считаем, что этого мало, и мы будем выделять на это больше. Мы будем и дальше искать и настаивать, вне зависимости от того, что будет дальше. Что касается помощи, догоспитальной скорой помощи.
Проще говоря, та скорая помощь, которая приезжает к вам, когда вы нажимаете кнопку 112. В 2019 году 614 миллионов лей выделялось на эту службу, что, конечно, мало. В 2021 году 1 миллиард 74 миллиона. Вдумайтесь в это. Плюс более чем 400 миллионов леев за 2 года мы добавили, потому что это необходимо. Более того, как вы знаете, к сожалению, наши автомобили в системе госпитальной скорой помощи нуждаются в ремонте. Очень многие из них уже износили свой ресурс и нуждались в замене. Так вот, впервые в этом году 42 автомобиля современных, оборудованных по необходимости, поступили в Республику Молдова. Я вам более того скажу. До конца этого года поступит еще 120, всего 160 машин. Это заслуга команды партии социалистов, которая работала совместно с правительством, где надо корректировали эти вещи и добились этого результата, что очень и очень важно. Следующий очень важный момент, который я бы хотел подчеркнуть, это тот проект закона, он касается в первую очередь наших русскоязычных граждан, которые в силу возраста уже не смогут выучить этот язык, государственный язык, инструкции на русском языке, инструкции в медикаментах и медизделиях на русском языке. Мы с трудом приняли этот закон, с трудом. Не представляете, что было, как все те, кто голосовал за этот закон в парламенте, в свое время противились. Нам приходилось каждого депутата убеждать в том, что это твой гражданин. Не смотри на человека как на избирателя, а смотри как на гражданина, который нуждается в помощи. В конце концов мы проголосовали, сейчас идет этап реализации и применения этой нормы, но он есть и это наше достижение. Если Майя Санду с командой некомпетентных людей, которые думают о своем кармане, придет к власти, это отменится. Это один из тот проектов, которых сразу же отменится. Они такие, не надо питать иллюзий. Что касается борьбы с ковидом. 100% покрытие всех расходов на домашнее лечение в борьбе с ковид. Вот мы к этому пришли. Да, вначале было несколько иначе, многие люди платили. Есть проблемы и были проблемы с тем, что не всегда семейный врач выписывал медикаменты. Соответственно, когда ты идешь в аптеку, тебе надо было за это платить. Но с этим менеджментом мы работаем. К сожалению, это есть до сих пор проблема. Что касается 16 тысяч лев, как сказала коллега, для медиков мы выплачивали. Что касается в случае трагического конца, когда медик умирал, не выдерживал борьбу с ковидом, он получал, семья его получала 100 тысяч лей. Это хотелось бы сказать о медицинских вопросах. И самое главное, лично, что меня все время волнует, это семья. В первую очередь вы видите, что мы, и знаете, поддерживаем предпенсионный возраст, пенсионный возраст инвалидов. Для нас это очень важная категория, потому что если мы не будем помнить прошлое, мы не будем знать настоящее, а наши старшие товарищи, наши бабушки, дедушки, те, кто дают нам это. Но очень важно для детей, что произошло в результате того года, который у нас был. Единовременное пособие в 2019 году было по рождению ребенка 7911 лев, в 2021 году 9459 лев. Оно увеличилось, да, может быть не хватает, но оно есть. Мамы теперь могут работать, ухаживая за ребенком полный день. Это раз, два, получая и выплату, пособие по уходу за ребенком, и заработную плату 100%, и там, этого не было. Дальше, мы ввели систему, что с 2020 года родитель может выбрать, как он получает вот это пособие по уходу за ребенком. Он может его получать в течение 2 лет, в первом году 60% от суммы, и во втором году 30% от средней, от его зарплаты, которая у него была до момента выхода в декретный отпуск. Это очень важно, такого тоже не было, и это касается, это особенно чувствуют те люди, кто сталкивается с этим. Что касается увеличения молодым специалистам, медикам выплат, если раньше было 36 тысяч для среднего персонала, то сейчас это 96 тысяч. Если раньше было для медиков 45 тысяч и фармацевтов, которые шли в территорию работать, то сейчас это 120 тысяч лей. И это очень серьезная помощь. Одновременно с этим пособие по квартире кормильца раньше было 50%, но 75%. Это тоже деньги, которые нужно было найти, и мы нашли. И это очень и очень важно. Те вещи, которые мы были. Также хотелось бы отметить в заключение следующее, что
те проекты, которые были на стадии финальной принятия, мы сейчас говорим о проекте по заработной плате медиков. Мы обязательно этот вопрос вернемся к нему после выборов. Мы обязательно будем настаивать на том, чтобы этот проект был принят и медики получили это. Мы также будем настаивать на тех проектах, которые мы начали разрабатывать с нашей командой. Это расширение списка компенсированных медикаментов, это увеличение количества персональных ассистентов. Тогда, когда есть необходимость это мы вернемся к пенсионерам 99-го года, мы вернемся к переводу в электронный вариант документации медицинской системы, потому что там тоже есть проблемы с менеджментом, мы находим проблемы с медицинскими услугами, мы понимаем, что где-то недорабатывается, где-то менее качественные операции, где-то более высокотехнологичные операции. Это касается снабжения больниц. Мы также вернемся к этим вопросам и многим-многим другим. И самое главное, коллеги, в заключение хотела бы сказать одну фразу, которую мне сказал один пожилой, но очень мудрый человек, что то, что делает сегодня Майсанту, отменяя эти законы, ведь эти 40% для медиков – это не ее деньги, это не наши деньги, это государственные деньги, которые эти люди должны получить. То, что она отменила выплату, компенсацию за электроэнергию 418 лев, 428 лев, это тоже не ее деньги, это деньги государства, она защищала монополиста, экономического агента и другие вещи – это лакмусовая бумажка, коллеги, лакмусовая бумажка, показатель, образец того, что этот человек и та команда, которая стоит за ней, является управляемыми. Это лакмусовая бумажка внешнего управления. Все то, что мы сделали за эти два года, оно может разрушиться, если к власти придут эти господа, которые абсолютно никакого отношения не имеют к молдавской идентичности, к нашим традициям, к нашим обычаям. А если у нашего народа исчезнут традиции и обычаи, то, что они пытаются сегодня вымыть, то, что они сегодня пытаются сделать стерильным, проводя черту равенства между однополой семьей и нормальной семьей, где есть мама и папа, мужчина и женщина, это будет страшно. Спасибо большое.